Мое почтение, сударь и сударыни, сейчас будет жизненное стихотворение с надломом, в котором звонко звучат тонкие ноты женской души. Как зритель, не видевший первого акта, в догадках теряются дети. И все же они ухитряются как-то понять, что творится на свете. Самуил Яковлевич Маршак. Кедрин Дмитрий Борисович. На улице пляшет дождик, там тихо, темно и сыро. Присядем у нашей печки и мирно поговорим. Конечно, с ребенком трудно, конечно, мала квартира, конечно, будущим летом ты вряд ли поедешь в Крым. И еще тошноты и пятен даже в помине нету. Твой пояс, как прежде, узок, хоть в зеркало посмотри. Но ты по неуловимым, по тайным женским приметам испуганно догадалась, что у тебя внутри. Не скоро будить он станет тебя своим плачем тонким, и розовый круглый ротик испачкает молоком. Нет, глубоко под сердцем в твоих золотых потемках не жизнь, а лишь зависть жизни завязана узелком. И вот ты бежишь в тревоге прямо к гомеопату. Он лыс, как головка сыра, и нос у него в угрях. Глаза у него на выкат, и борода лопатой. Он очень ученый дядя, и все-таки он дурак. Как он самодовольно пророчит тебе победу. 15 прозрачных капель он в склянку твою нальет. 5 капель перед обедом, 5 капель после обеда. И все как рукой снимет. Пляшите опять, фокстрот. Так значит, сын не увидит, как флаг над Россией вьется, как в школе 1 мая ребята пляшут гурьбой. Послушай, а что ты скажешь, если он будет Моцарт, этот неживший мальчик, вытравленный тобой? Послушай, а если ночью вдруг он тебе приснится? Приснится и так заплачет, что вся захолонешь ты. Что жалко взмахнут в испуге подкрашенные ресницы, и волосы разовьются, старательно завиты, что хлынут горькие слезы и начисто смоют краску, хорошую, прочную краску с темных твоих ресниц. Помнишь, видимо, читали, как в староанглийской сказке к охотнику приходили души убитых птиц. А вдруг, несмотря на капли мудрых гомеопатов, непрошенной новой жизни не оборвется нить? Как ты его поцелуешь? Забудешь ли, что когда-то этой уже рукою старалась его убить? Кудрявых волос, как прежде, туман золотой клубится. Глазок из-под лобья смотрит лукавый и голубой. Пускай за это не судят, но тот, кто убил, убийца. Скажу тебе правду, ночью мне страшно вдвоем с тобой. Спасибо.